Фронтовая кошка. Он увидел ее прямо в зоне боевых действий. От грохота взрыва уши ее прижались к голове. Он видел только ее космические глаза, смотрящие прямо на него. Этот зовущий взгляд проник прямо в его сердце. Не помня как, он подбежал к кошке и схватил ее, засунув себе за пазуху. Он, русский воин, с мужественным и суровым сердцем, не смог остаться равнодушным. И вот он чувствует у себя за пазухой теплый живой комочек и трепет маленького сердца, и душа его наполняется такой нежностью, о наличии которой он даже не мог предполагать. В опустевшем поселке Глушково не было никого, только эта кошка. Ее так и назвали — Глуша. Она была совсем в истощенном состоянии, кожа до кости, и только эти космические глаза. Она тянулась к людям, отличаясь особой лаской, и просто просила: «Погладьте меня, погладьте». Очевидно было, что это домашняя, а не дикая кошка. Ребята напоили ее молоком и оставили у себя, как фронтовую подругу и хранительницу склада от мышей. Ее кормили и гладили. Она терлась своей головой об их ноги и по-кошачьи мило улыбалась. Она была довольна, но урчала, только прижавшись к своему спасителю. Урчала громко и раскатисто. Ребята шутили над ним: «Вот, твоя невеста пришла». И действительно, спала она только рядом с ним, прижавшись к нему. А он бережно обнимал ее, боясь ненароком раздавить во сне. Ее урчание наполняло его светлым ощущением жизни. Она любила лизать его пропитанные табаком руки, а он гладил ее по-особому, за ушком. Это был удивительный поток взаимной благодарности. Так продолжалось полгода. Но однажды он не вернулся. Она ждала его, нервно мяукая, будто ощущая беду. Действительно, он был ранен и попал в госпиталь. Она стала тосковать, как тоскуют обычно собаки по своему хозяину. Она была обычной кошкой, но не совсем, наверное, обычной, а фронтовой и удивительно способной на преданность. Она ходила грустная, совсем не ела, только воду пила. И все видели, что она ждет своего спасителя, единственного для нее, и тоскует. Волонтеры узнали про Глушу, но в госпитале ее передать не могли, потому предложили ее в театр Куклачева. Действительно, ей необходимо было сменить обстановку. Кошка оказалась очень талантливой и вскоре стала выступать. Но история на этом не заканчивается. Наш герой после ранения приехал в отпуск, встретился с семьей. Он был немногословен, рассказывая о своих подвигах. Он больше говорил о кошке, которой так ему не хватало рядом, особенно когда он лежал в госпитале. «Как она там без меня?» — волновался он. В этом мире ничего не бывает случайным. Младшему брату нашего героя кто-то подарил 2 билета в театр Куклачева. И вот они на спектакле удивительного театра. Представление уже подходит к концу, как вдруг в финале объявляют: выступление фронтовых кошек. На сцену выходят несколько кошек, и среди них его Глуша. Он просто не верит своим глазам. Вдруг Глуша останавливается и поворачивает голову. Ее космические глаза устремляются в его сторону, и взгляды их встречаются. И тут происходит немыслимое. Из его глаз вытекает скупая мужская слеза. Он, настоящий герой,
с орденом на груди, просто не в силах совладать с неожиданно нахлынувшей эмоцией. Ведущий, знающий историю этой кошки, сам не верит происходящему. Они встретились. Это чудо, настоящее, реальное чудо. И вот за кулисами театра она сидит у него на коленях и вылизывает его прокуренные руки. Как она соскучилась по этому запаху. Она громко урчит. Я уезжаю на фронт, а ты остаешься здесь. Глуша, ты прекрасная актриса. А вот это мой младший брат. Он будет навещать тебя и гладить вот так же за ушком, как ты любишь. И передает ее своему брату. А кошка продолжает урчать. Вот оно, настоящее кошачье счастье. Пусть скорее наступит мир. Пусть наш герой вернется домой, живым и здоровым. Пусть у кошки Глуши будут котята, и пусть продолжаются в нашем мире чудеса, а наше ощущение жизни наполнится радостью и благодарностью.